Мне очень приятно присутствовать на презентации. И я наконец-то понял, что работа завершена. Последний год, который я провел в работе с Анной, для меня в каких-то моментах был кошмаром. Но есть какие-то моменты интересные, о которых я могу вам сказать. Во-первых, я горжусь, что у нас есть человек, в котором есть больше мужества, чем во многих мужчинах, с кем я буду работать по музыкальной части. Почему? Она взяла такой стиль, который очень трудно нести. Но я аранжирую много вещей, работаю с многими музыкантами. Есть простые стили, которые легко поддаются. А тут был выбран стиль, которого я, с одной стороны, с самого начала испугался. Почему? Я, общаясь с Аланом Чочевым и зная его мнение насчет песен дочери Анны, он сказал так: мне, говорит, важнее всего ее голос, и даже, говорит, гитара портит, в смысле, голос его. Я вот так подумал, а что же я буду делать? Сколько мне надо еще, и какие инструменты, и как их сыграть, чтобы вообще не испортить голос. И у меня была одна цель, сделать хотя бы такие аранжировки, которые бы, вот Алан мне сказал, ты испортишь всю работу, всю новинку. Но работа закончилась, работа была действительно интересная, потому что работа была настоящая, творческая. Несмотря на то, что это как бы мое ремесло, но я скажу так, каждая песня была творчеством. И постоянно искали стиль, ритм, все было заново, все вот так. Мы избрали, конечно, такой более скандинаво-кельтский стиль, и нам повезло, что мы избрали этот стиль, потому что латинский язык и ее музыка подошла именно под этот стиль. За время, за год, как мы работали, мы переросли сами себя. То есть те песни, которые мы сделали в начале, они уже нам не нравились. Можно было их еще и лучше сделать. Но мы на этом не остановились, потому что если все переделать, как люди главные ходят, то на это нужна вечность для этого. Ну, я желаю творческих успехов. Над новым диском уже началась. Она работает, это уже будет совершенно другой диск, другое музыкальное направление. Там будут и русскоязычные песни, и осетинские. В основном это будет, скорее всего, рок. И работает она сделанная братьями Смайлом и с Георгием. И пусть они нам об этом немножко расскажут. В общем, мы есть главата акробата. Работали над двумя треками с этого диска, замечательного диска. И хочу сразу сказать, что было огромным удовольствием работать с Анной. Вот. И вообще, вот с тех пор, как первый раз она пришла, мы сразу поняли, что сработаем все вместе. После слов, то, что, цитирую, я слушаю Judas Priest и Dio. Вот. Георгий он нас водил. В общем, что хочу сказать. Диск послушали, в общем-то, не весь, но некоторые вещи. И, в общем, это, конечно, Анна, это новый уровень вообще именно осетинской песни. То, что и, конечно, с элементами рока. То есть на первом диске вы уже можете слышать позывы ко второму. В песнях Анны чувствуется очень большое влияние, как она уже говорила, такие группы Бонварон, Мемориал, Пиковая дама, это легендарный финляндский групп, вот где Ахсар Иванович, вот, и некоторые здесь присутствующие тоже участвуют. Вот, дай Бог, Анна, чтобы чудо еще было больше, вот, и второй диск тоже будет большим чудом. Ну, как говорят на юге, Кенджистон. Единственное, что я добавлю, мы пьем сейчас музыки Анны Чочевой. Спасибо за то, что есть возможность сказать пару слов. На самом деле мне было, конечно, очень интересно работать над этой песней, в Маке. В принципе, это был мой первый опыт
качестве аранжировщика. Я услышал тоже очень давно эту песню, и она мне, наверное, лет 7 назад, как я ее услышал, и она мне очень сильно тогда понравилась, и я имел как бы неосторожность об этом сказать тогда Анне. И когда она начала работать над своим диском, она это вспомнила и предложила мне как бы посотрудничать. И когда я думал о том, какой должна быть эта песня, мне хотелось сделать что-то действительно новое, что-то, что не похоже на традиционную осетинскую эстраду, которую мы постоянно слышим, видим с экрана телевизора, которая, на мой взгляд, в таком очень упадническом состоянии находится. И мне хотелось сделать что-то свежее, что-то оригинальное. И для этого я решил использовать как бы минимум средств, чтобы добиться максимум результата путем таким экономным путем, я бы сказал. Это очень простая песня, которая записана без особых усилий. Но тем не менее, пока русскому кругу друзья нам нравится. А сейчас всех приглашаю отметить знаменательный день бокалом шампанского.